Разбитые стекла, бутылки, пластиковые пакеты, следы от недавнего пикника в виде обгорелых деревяшек и золы. Местные жители во главе с экологами убирают то, что за собой иногда забывают сделать несознательные отдыхающие. Сюда пришли все желающие. Необходимый инвентарь выдают здесь же. Даже технику задействовали, чтобы расчистить русло реки Сунжа. Участников субботника объединяет желание сделать свой город чище и краше. Мы очищаем свою республику. Если мы не будем ее очищать, то никто не будет. Хотел бы призвать молодежь, активистов, чтобы участвовали в подобных акциях. Они будут проводиться до 5 мая. В советское время субботник был скорее добровольно-принудительной процедурой. Сегодня это даже развлечение. На генеральную уборку в Карабулаке вышло около 1000 неравнодушных. В рамках партийного проекта «Единая Россия», «Чистая страна», по всей стране проходят субботники. Эти мероприятия в рамках проекта начаты еще с начала апреля, будут проходить с апреля по май месяц. На территории города Карабулак здесь организован субботник. Сегодня у нас по всей республике, практически во всех муниципальных образованиях проходят подобные субботники. Задача этих мероприятий, в первую очередь, конечно, не просто, чтобы почистить какую-то местность. Основная задача – это популяризировать бережное отношение к природе. Запланирован целый план мероприятий, задействуем практически всех слоев населения. Это и подрастающее поколение. Охват очень большой, помимо водоохранной зоны и ближайшие лесные участки, парки, это все очищается. Уже на данном участке более 50 мешков собрано, далее собирают еще люди. Я думаю, что минимум 100 мешков здесь будет собрано на этом участке. Акции также проводятся в рамках, эта работа в рамках акции «Вода России», как вы наблюдаете на моей футболке. Помимо этого, здесь еще сегодня у нас старт акции «Зеленая весна». Уборку мусора совместили с еще одним полезным делом – посадкой деревьев. Груша, яблони, фундук, сирень. Акция проходит в рамках проекта «Сады поколений». Посадить дерево и внести свой вклад в благоустройство пришли все желающие – от экологов до волонтеров. Я приехал буквально 4 дня назад сюда, на родину, приехал издалека, за 3000 километров. И единственное, что я хочу делать на этой земле – это ей помогать. За что душа болит, то я и делаю. На данный момент мы занимаемся облагораживанием, получается, территории. Непосредственно уже 10 рядов обработаны, земля вскопана, далее будет обрабатываться водой, необходимыми уже реагентами. Посадить дерево – полдела. Нужно еще создать условия для того, чтобы оно выросло и плодоносило. Это миссия сегодня на Умаре Даурбекове. Он создает оградки для каждого саженца при помощи деревянных реек. Здесь идет выпас скота, и очень важно защитить саженцы на первых годах их созревания, чтобы когда они уже укрепятся, эти укрепления можно будет забирать. Мы будем ставить треножки, сшивать их вместе с собой, обшивать сеткой. И, надеюсь, это будет отпугивать должным образом домашних животных, чтобы они не поели в самом начале эти наши саженцы. Некоторые сажают деревья впервые, но это точно не про экологов, которые тесно сотрудничают с активистами и стараются не пропускать такие экоакции. Они, как никто другой, знают, насколько важно укреплять берега рек и водоемов, а также на личном примере формировать у населения бережное отношение к окружающей среде. Мы находимся на территории сельского поселения Плиево. На этой площадке нашими друзьями общественным объединением «Созидание» реализуется проект «Сады поколения». Этот проект получил свой старт, очень масштабный проект. Ребята, пока руководитель Плиев Хаваш Багаудин, пока они все проводят в рамках эксперимента. Сегодня сажают вдоль водоохранной зоны деревья павлонии, быстрорастущее дерево. Оно будет и как берегоукрепительное мероприятие. И эта вся местность, она планируется под озеленение, под сады, здесь плодоносящие деревья. Должен получиться очень такой полезный сад для будущих поколений. Такие экологические субботники и акции будут проводиться и впредь. К слову, совсем скоро в республике стартует еще один экопроект – «Родники Ингушетии», направленный на сохранение благоустройства естественных источников. Тамара Хашагульгова, Магомед Шаухалов, Новости 24.